Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі Київ триває програма Громадська приймальня. Сьогодні четвер, 17 квітня. За кілька днів святкуватиме Воскресіння Пасху Христову. В Церках проходитиме нічне богослужіння. Будемо вітати один одного і обмінюватися фарбованими яйцями. Відбуватиметься розговіння. За старих часів багаті господарі могли виставити на стіл 48 пасхальних страв по одній на кожен день Великого Посту і не прибирали їх протягом усього дня. Для тих, хто приходив, привітати з Воскресінням Христовим. Сьогодні. И нагадаємо, як же правильно харчуватися після посту наші дні про це за Лариса Бошенко, лікар-гастроентеролог, дієтолог. Сьогодні у нас у студії 223-09-71. Ми працюємо у прямому ефірі, і сьогодні ми будемо говорити дійсно основний аспект це як виходити з посту. Але якщо у вас є запитання от саме до дієтолога, можете скористатися нагодою, теж телефонуйте 223-09-71. Ми вже чекаємо. Дуже прошу. Ну єдине, що там про дієти. давайте сьогодні якось уникати. Хоча хтось, можливо, хоче дуже схуднути, і така ідея є. Ну, давайте, теж зателефонуйте. Я вас рада дуже бачити. Це Лариса. Дмитриевна. Вы так что-то, когда я сказала 48 пасхальных страв, так замыслились. И даже озвучили. Правда, все уже не чули глядачи. Чего так вздумывались? Это много просто страв. Ну, это действительно очень много, но учитывая наши исторические mm -hmm. такие данные, что в принципе люди достаточно скромно питались в течение года, и для них существовало два великих праздника, Рождество и Пасха. И, конечно же, они старались вот в эти праздники накрыть столы так, чтобы они ломились, безусловно. Но это не значит, что они все 40 48 блюд mm. съедали одной семьей вот как раз таки для пришедших mm -hmm. для mm -hmm. гостей для поздравляющих они готовили эти блюда это ключевой момент и мы сейчас об этом еще будем говорить Лариса смотринаиться ну, мне нечему здається що люди які постуть на перший рік а А таких людей насправді досить велика кількість, які вже роками, там навіть ну, хтось десятиліттями. В них якось це відбувається. От часто кажуть, слухати свій шлунок. Так? Мені здається, що люди якраз цієї категорії, що постують, в них вже автоматично якось шлунок на початку посту. Так? Ну, різні дні, все таки це буває в різні дні, коли починається Великий піст. Але якось в них шлунок сам каже. Ми починаємо, ну, грубо кажучи, ми починаємо постувати. Так само в них історія із виходом з посту, для них немає це про не стається проблемою. А от люди, які, скажімо так, ну перше або в вирішили попостувати, ну для них це, напевно, що проблема. Сложно. Або ті, хто, скажімо так, на певний час припинив це робити, для них теж це проблема. В нас такий організм, який можна воспитувати. і виробляється така замечательна, з моєї точки, привичка пост Помимо духовной составляющей, здесь я не буду это обсуждать, uh -huh, uh -huh. прекрасная тренировка для нашего желудочно-кишечного тракта. И когда в масляную неделю люди наедаются большим количеством там, блинов с разнообразными начинками, после такой жирной нагрузки организм с удовольствием переходит на такое вегетарианское питание. Ну, будем говорить вегетарианское, по сути, постную пищу. Потому что это как раз-таки отдых, разгрузка, очищение своего рода. И надо сказать, что за 7 недель поста организм серьезно и очень эффективно очищается от всего накопленного, что он приобрел за зиму. Токсины и яды, которые могут стать причиной заболеваний во время поста, уходят из организма Вы бесследно. Сами идут, так? Совершенно. Ну, грубо кажучи, сами. Сами, сами, с помощью нашей еды, которая предполагается угу. в посту. Это как раз таки обилие овощей, то есть клетчатки, каш цельнозерновых. Угу. Это все клетчатка, это такая щеточка, которая очищает, выметает все из организма. И должна сказать, люди, которые постятся, серьезно проходят курс омоложения. Потому что вот затем наступает замечательный праздник Пасхи светлый, и когда мы начинаем употреблять белок животного происхождения, организм к этому совершенно готов. Он как с новой страницы начинает ну, эту жизнь достаточно тяжелую, потому что трудно переваривается у нас мясо в организме. И организм к этому как раз-таки готов больше, чем у тех, кто не стал прибегать к пусту. Mm -hmm. ну? Слушай, это выходит так, что... Цим людям дійсно треба знаєте нагадувати, як виходити з посту. Вони можуть, скажімо, так на столі взяти, але ну ну не надмірні кількості, я так розумію. Абсолютно. Бо якщо брати, скажімо, так перепрошувала там 200 грамів того ж самого м'яса, то це вже забагато буде в неділю з'їсти. Треба все-таки якось трошки розрахувати Безсон. і не з'їдати цілий цілий великодній кулічі, а все-таки ну якось по шматочкам. Хоча ну, б кілька. вот знаєте, це навіть традиція, або вот цей прийом піші утренній, он так і називається. Розгається угу. не наєсцяться. До отвала. Mm -hmm. Не э, попраздновать, а именно что разговеться. Разговеться – это значит познакомить свой организм за вот этих прошедших 7 недель, который немножечко уже забыл о мясе, о яйце, о э, масле сливочном, например. Вот как раз-таки познакомиться будет достаточно кусочком кулича, небольшим кусочком мяса, маленьким, это значит 50 грамм, яйцом и обязательно сопровождать это должны привычные уже в посту овощи. Mm -hmm. Не значит, что только кулич, мясо и яйцо. Это значит, что должны быть на столе и огурцы, и помидоры. Не обязательно свежие. Пусть это будут э, соленые, которые приготовлены дома еще с осени. Любое количество овощей, зелени или э, листовых каких-то продуктов, ну там, вот, например, зеленый салат, вот если это сопровождает небольшой порции мяса, никакого вреда для организма не будет. А даже польза, мало того, вино, которое предполагается употреблять... Чики, про этот момент. Заварить, если так. этого вина будет как раз-таки 100-200 миллилитров, mm -hmm. ну в зависимости от роста, от веса, mm -hmm. ну вот вам например, Лейла, нужно только 100 миллилитров, а очень высокому mm -hmm. мужчине. <свят> <свят> <плечистому>, <свят> я думаю, вы сейчас 50 или чистому можно и 200". Это. Но обязательно Но водичка тоже нам mm -hmm. абсолютно нужна, как все дни, независимо от времени года, от праздника или не праздника. И если эти правила соблюсти, будет все просто замечательно. Энергии хватит до вечера, сил, радости в конце концов, и все точно, с точностью да наоборот, если мы очень много съедим с утра, мы потом ляжем спать, а потом проснемся разбитыми, и праздник потерян. Ну, це як після нового року, так? 1 так, січня день зні зникає, день переплутаний з ніччю, так само тут історія, але єдине, що все-таки не варто забувати, що це велик день, великий день. Це це це... Ви правильно сказали, що людина як омолоджується, Можливо, це навіть пов'язано з тим, що якщо люди так до посту ставляться досить почесному, да? не псевдопоста, по який сприймається як. Якісь дієтичні моменти, абс, істинний піст. Тоді і від, дійсно відбувається омолодження. Ми завжди з вами знаєте, можемо наголошувати, що омолодження відбувається, коли душа молода, коли в душі все добре чисто. Зараз так важкувато всім нам в державі, так? Зриваємося, але ну, намагаємося. Сьогодні чистий четвер, сьогодні паски печуть, хтось сирні. посещаются, все-таки с борошна. А, и я так разумею, что треба такие рецепты подбирать, такие хорошие, правда? Вы как диетолог? Самое вкусное, Само вот как раз здесь тебя не нужно ограничивать. Не тримувати. Нет, ни в коем случае. Вот все, что вам нравится, пусть это будет в этих куличах хоть творожных, хоть таких из муки, пусть это будет очень много разных фруктов, изюма, масла, яиц, пусть это будет пасха такая, которая вас обрадует в пасхальное воскресенье, пусть она будет вам вкусной, потому что очень-очень вкусный продукт нужно совсем чуть-чуть. Мы попробовали и вот эта гамма вкусов она открывается у нас внутри и уже не хочется наедаться и забрасывать вот это замечательное ощущение а потом чем-то еще таким, что может быть, чем от чего можно отказаться. Хочет, что диткам не варто постывать, но и дитям, ну, разум с родиной, если Ну, так дотримуються вже, вони теж все таки постують ці діти, ну можливо там дорослі шов більше віку. Скажіть, а таким діткам тебе треба ж ну, ще більш обережніше, правда, в такі дні, в перші дні після а, Великодня, тому що ну, діти, знаєте, як їх же, ж, якщо дорослий, в нього по-іншому відбувається, а там, мені здається, захочеться все з'їсти. Должна сказать, что это не мои слова, это слова священника. Да. У каждого человека своя мера поста. И если ребенок, будем говорить восьмилетний, ну, например, семи-восьмилетний, это так. еще угу. маленький ребенок. Самый маленький, Если да. в течение семи угу. недель мама не давала ребенку мяса, но при этом у ребенка в рационе были кисломолочные продукты и рыба, для такого ребенка это пост. Если э, ребенок подросток, 12-летний, угу. и в его рационе уже отсутствовала и рыба, ну там, кроме двух праздничных дней посту. И рыба отсутствовала, а только кисломолочные продукты и много овощей присутствовали. Для такого 12-летнего это тоже был пост. Конечно, для 14-летних, 15-летних тут уже можно в полной мере прибегать к посту, и это тоже Интересно, очень полезно. Взрослые, это, во-первых, переходной период. И им, как никому, между прочим, будет очень полезно именно поститься, то есть употреблять такую пищу без животных белков, и затем этот праздник встречать наравне со взрослыми, ну может быть, кроме спиртного. Угу, Опять ну... же, их касается вот это попробовать каждого продукта, который предполагается употреблять в Пасху. Ничего такого пагубного с их организмом не случится. Смена рационов это доказано, кстати, есть такая американская академия питания, они э, не в связи с постом, они просто исследовали, как сказывается на человеке вот такие шестинедельные смены. Вегетарианский рацион и рацион с животными белками. Прекрасно. Оказалось, что они проводили эти исследования на очень большом количестве людей, как они это любят, длительный период, несколько лет. И оказалось, что вот у таких со сменой рациона группы людей прекрасно тренируется желудочно-кишечный тракт. Они способны на большее, чем те, которые на монотонном рационе находятся, употребляя, казалось бы, всю гамму продуктов. И вот зараз вас слухаю и понимаю, что в принципе, а вы, наверное, напевно, что замечали, вот, когда начинается пист, Велика кількість прес-конференцій, де збираються ваші колеги-дієтологи. Ну, знаєте, ви їх чи не знаєте, це вже інша справа. І так само напередодні посту збирається велика кількість дієтологів, і всі починають розповідати, як з нього виходити, або на початку, як в нього входити в піст. А я так розумію, що насправді проблеми як такої, ну, по-чесному немає, правда? От відверто, Правильно. скажіть, як Якщо... Я от зараз слухаю вас, розумію, що взагалі це просто, знаєте, ну, створений інформаційний привід. А насправді це просто людина має до цього підійти. І... А Дома, правда? Совершенно верно. И все дело в дозе. Вот знаете, если человек разумно подходит к своему рациону всегда, mm -hmm. то никакой проблемы войти в пост и выйти из него не существует. Это правда. Если человек склонен переедать вообще свою ну, всю то свою он жизнь, будет переедать, то у него правда? проблема пожизненная, не только в пост и при выходе из поста. А на самом для меня было открытием. Я уже думаю, сколько же можно для себя что-то открывать, особенно я постоянно буду наглашать, что особенно в этот час мы только открываем один негатив, который идет боку сусідньої держави кожного дня в тебе щось відбувається, що от, от, знаєте, ти починаєш підстрибувати від З того, З ніби заспокоїшся на секунди, а потім за, за секунди знову ж таки розбурхуєшся. А виявляється, стільки всього можна цікаво знайти? Я на цьому тижні, от можу вам відверто сказати, спробувала зауважу пісні страви, кажу, що Шарлотку, праський торт. И мы до для мене это было что-то Я первая, я даже не знала, что такие можно сделать. Постные блюда открываются постепенно. Это шок просто. Человек, который скажу. впервые прибегает к посту, вот, угу. вот, решает для себя, что следует садиться на, вот, на постные блюда. Ему кажется, что вот он ограничен каких-то вот таких угу. вот рамках там, Ну, каша, ну, капуста, вот свекла и все. А когда человек в этом находится, проживает и приступает угу. к следующему посту, оказывается, что рацион такой разнообразный. Ну, я вам так скажу скажу, и первые блюда, и закуски, и вторые блюда, и десерты, как вы правильно сказали, это и взгляну. напитки, шок, и коктейли. <laughs> все абсолютно присутствует в постном меню. Все абсолютно. Это достаточно, но ну, я должна сказать, что, пожалуй, из мяса столько блюд не приготовить, как из постных продуктов. Вот это <laughs> помолка, про это варто говорить было. Да, на початку, верно. правда, а мы все вот за собой информации, та там и ты Да, это страхи. А, мы говорим абсолютно не про те, на по, как увейти в пост, а как Совершенно верно, это это <laughs> Проблема, которая создана только в голове, ее не существует. И даже человек, который не имеет средств для mm -hmm. того, чтобы купить экзотические продукты, чего действительно не нужно. Пост, кстати, он и этому противоречит. Вот он отказывается: церковь mm -hmm. говорит: не нужно употреблять экзотические продукты, потому что когда ты чем-то себя уж балуешь, это уже от, от, отход от поста. Поэтому традиционные продукты и в рамках традиционных, недорогих, кстати, продуктов, это еще хорошая экономия, между прочим, пост. Uh -huh. Так вот, в этих рамках можно придумать ну, огромное количество блюд. Огромное. С картоплей можно заработать, и кисти, и все. Между прочим, паста или макароны – это постное блюдо. Uh -huh. И если его, ее заправить растительным маслом и дальше, будь то зеленью, овощами, uh -huh. фруктами, сухофруктами, орехами, если вот с этим поиграть, блюд 20-25, надо ну, я только знаю. Может быть, их существует гораздо больше. Это мы говорим только о пасте. А, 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 еще есть другие крупы, а еще есть, например, гречка с грибами. Это потрясающе вкусно. А еще есть разнообразные ризотто, но ну, если сейчас это модно, итальянская кухня. Да? Потрясающее количество вот таких вегетарианских ризотто. Ну, не будем об этом сейчас. Нет, сейчас... Но вы правильно... многие... я дякую вам, что вы за это говорите, потому что, на самом деле, Багато хто замислюється, замислюється над тим, що все-таки зробити таку традицію, почати постувати. Люди там по тижню знаєте, постують, потім себе так трошки, мені чомусь здається, от зараз я по собі навіть думаю, що це спрацьовує наша лінь. Сто процентов. Ну, честно, мы не Это правда. Может. Вот я не хочу. Причем а вот лень так... подумать. Правда? Даже не столько сделать, сколько подумать. Я вам скажу, что вот. Или Совершенно верно. Длинущие. Меня вот тоже угощали в пост постными оладьями. Они такие пышные. Это просто мука и дрожжи. Но там было огромное количество яблок, изюма, mm -hmm. кураги. Це так вкусно оказалось. Я такого вот так, поста даже не пробувала. Ліноші. Ліноші да, приходять до того, лень що ми не можемо подумати. шукати. Це ж Там, де я була, там ще були біляші. От прошли. Журавлиною. Це було щось. Я не знаю, як це. Але, бачите, є варіанти. От про це, і я вибучаюсь при клічах, наступного разу будемо про це говорити. Тому що які варіанти? От запрошую, от якісь рецепти давати, тому що, ну. Говорите про то, знаете, как входите, как выходите с посту. Знаете, это уже, наверное, как-то нужно перебирать из нашего информационного пространства. Это уже не то. У человека это внутреннее, это автоматически. Это получается легко и свободно. Спокойно, еще раз говорю, заходим в пост и выходим легко. Должна вам сказать, что человек, который постится вот так вот, не линясь, умом не ленясь, mm -hmm. mm -hmm. эм, на самом деле острого желания употреблять вот как раз таки мясные продукты там или яйца он не испытывает, потому что постное меню достаточно полноценное и поэтому вот какие-то опасения по поводу поститься ли детям их не следует опять же держать у себя в голове мера поста безусловно существует для каждого возраста, но это ни в коем случае не страшно, это очень полезно. Ну так само, і вагітним мені здається, що можна знайти варіанти. Оп'ять же, а... правда От всі кажуть вагітним не варто. Я розумію, якщо є перепрошуний, де Боже, якісь ну проблеми, це одна справа. Якщо жінка абсолютно здорова, а ми і хотілося, щоб вагітні всі були абсолютно здоровими, ну, це та категорія, яка заслуговує на надповагу і від усіх, хто оточує. А мені здається, що, в принципі, якщо от варіанти так от не полінитися, знову ж таки, можна теж знайти для безусловно. себе. Другая, конечно, мера кормящих, женщин, безусловно. Це буде друга, звісно, міра поста ну, угу. у беременних і кормящих жінок. Безусловно, друга. Їм угу. потрібен білок животного происхождення. Але він може бути дуже такий правильний білок, як біла риба, наприклад, угу. або морепродукти, якщо немає алергічних реакцій. Це все допустимо. Так що було б желання. І Головне бажання. І сіла разом. А іноді знаєте, як багато хто думає, ми вже так звикли, я знову ж таки повертаючись, пригадуючи 1 січня. Ох, нарешті ми об'їмося, у нас така велика кількість трав, ми ще наготуємо рулетів багато, так що в нас там такі назви різні, особливо з Західної України, те, що в нас вже запозичене, ми теж використовуємо ці назви. Сядемо, поїмо всі разом, до нас прийдуть сусіди, друзі, рідні. Все-таки крашенками мы сделаем то, что мали сделать. Почнется у нас такие же игровые какие-то действия с этого привода. А потім візьмемо пігулочку, яка є в нас у аптеці, правда? А в нас стільки реклами, зараз навіть не буду говорити, вже якісь нові з'явилися. І буду так: за родинним столом на тобі і передача. Я десь жартома описуючи реклами, які є насправді. Але скажіть, і там всюди написана інструкція, що ну, немає побічних в цих пігулках взагалі. Вони такі корисні, і в цей момент можна їм скористатися. І так, ми перший день, на другий день йдемо до інших родичів, те саме робимо, третій день те саме робимо. Чем это может закончиться, если серьезно говорить? Переедание – это серьезная нагрузка для всего нашего организма, не только для желудочно-кишечного тракта. В результате переедания уже случилось в истории медицины очень много таких необратимых последствий с людьми только из-за переедания. И здесь таблетки, которые вы говорите, mm -hmm. это ферменты, как правило, ферменты для переваривания mm -hmm. пищи, mm -hmm. они, к сожалению, играют злую шутку с людьми, потому что вся надежда на них. Вот мы сейчас очень много съедим, а фермент решит все проблемы. Нет. Если переедание достигает какого-то уровня, то никакой фермент, приведенный извне, mm -hmm. то есть в виде таблетки, может уже не сработать. И тогда, это мы видим отчетливо, все абсолютно реанимационные отделения вам скажут, mm -hmm. сколько острых панкреатитов, обострения желчекаменной болезни попадает людей после вот таких вот празднеств. И даже если они употребляли ферменты. Фермент – это только помощь. Это в случае, если ты нечаянно, случайно, вот ты пришел в гости, и ты не смог отказаться. Но если ты делаешь это осознанно, если а ты ждешь люди, момента угу. Пасхи, вот я наемся угу. и делаешь это, к сожалению, это как правило переводит, приводит к перееданию, и в лучшем случае это в лучшем случае ты просто будешь слабый, сонливый, вот может быть тяжесть такая а под глазами. Дозвикание. Переедать? Ну, не то, что надо переедать, а переедать и, и пигулочкой за, заедать это все. К сожалению, к сожалению, сегодня есть такая уже привычка. Не просто может привести, уже привело. Так нельзя делать. Любое лекарство имеет побочные действия. Ну, например, ферменты приводят к тому, что наши органы, которые должны вырабатывать эти ферменты, прежде всего поджелудочная железа, отказывается работать. Ну зачем ей работать, если за нее работает таблетка? А в следующий раз, когда таблетки под руками не окажется, а, например, спиртной напиток придется выпить человеку, это может быть критично и даже фатально. Ой. И я на устанок хочу еще чтобы вы нам нагадали, сколько нам водички пить. Я сподеваюсь что все-таки погода нас потішить. У неділю я не хочу зараз вводити в оману глядачів, бо різні інтернет-ресурси досить відомі, якісь різні цифри дають. Щоб такого великого потепління, то ну не планується, хоча хотілось би, чесно кажучи. Але разом з тим ну розуміємо, що більш спека тоді більш хочеться пити. А зараз вот скидки все-таки, и в неделю скидки по воды? Полтора литра воды и это это? для взрослого человека mm – -hmm. это жизненная норма. Даже если вы просто сидите целый день в офисном кресле, mm -hmm. на диване, если же вы вышли на природу и гуляете, а еще если быстро двигаетесь, там активные какие-то отдых ведете, то это еще как минимум пол-литра, а то и литр. Mm -hmm. Все опять же зависит от роста, от массы mm -hmm. тела, от возраста человека. Но минимум полтора литра – это жизненная норма. И что бы ни происходило, это праздник или не праздник, Лежите вы или двигаетесь, ну лучше двигаетесь, безусловно. Полтора литра нужно выпивать в течение дня. Нет других вариантов. Без этого наш организм начинает работать по внутреннему циклу, перерабатывая собственные токсины, как бы используя их как еду, как питье, как растворение. Это очень плохо и пагубно сказывается. Ну, если говорить о женщинах, то это точно старит, точно старит. А у мужчин это отбирает, между прочим, мышечную силу. И дальше следует еще очень много неприятных вещей. А вода? все эти токсические вещества выводят из организма. Ну что, шановные глядачи, завершается, уже остается все меньше времени. Сім тижнів, правда, я от сьогодні зранку, коли готувалася, сім тижнів, сім на сім 49 днів, ну 48 буде. І я зрозуміла, що сім, ну це дійсно така свята цифра не випадково постійно на, на ній складно. наголошують, і це правда. Хотілося, щоб залишилось от кілька днів, щоб ну, ми стримались якось витримували. Я маю в назі навіть не пісні, хто а, сповідував пісти і не їв а, продукти, які, знаєте, необхідно було виключити з посту, але саме в духовному плані. Але якось я ж розумію, що чим Ближчими до посту, правду кажуть, що якась перевірка відбувається, так от і, і кожного дня якесь наростання відбувається. Я рада була, що ви сьогодні знайшли час до нас дуже. завіталися. Наступного разу перед постом, шановні глядачі, от і перед Різдвом обов'язково. Ну, будемо по-іншому говорити на цю тему, тому що от сьогодні тільки це зрозуміло, але знову побачила, що і на завтра заплановані прес-конференції, де будуть розповідати про те, як виходити з посту. Ну, це вже інша справа. Вам дуже дякую. Спасибо. Вам нагадаю, що Лариса Бойченко, лікар-гастроентеролог, дієтолог, сьогодні була у нас у студії. Ми Ходимо до наступного блоку. Отже, сьогодні чистий четвер. Продовжується страсний тиждень. Кожен його день наближує нас до дорочистої події Світло Христового Воскресіння. Великодні нагадування, символіка Великоднього кошика. така буде тема у наступному блоці. Не перемикайте.